ароматами наполнился этот зал. Настроение у нас, наверное, все-таки такое боевое. А кто знает, какие персонажи из сказок? Ну, детских сказок. Какие, кто знает, называйте. Называйте, кто знает. Дед Мороз есть, Снегурочка. Снеговик. Снеговик. Здорово. А кто лепил когда-нибудь снеговика? Все пробовали. А еще какие есть герои сказок? Не слышу. Олень, который куда-то в сказку увозит, да? А давайте попробуем вспомнить сказку «Снежная королева». Какие там персонажи есть? Герда, хорошая девочка. Сама «Снежная королева» есть, да? Она хорошая? Нет? Мне кажется, она может быть хорошей. Или все-таки нет? Нет, она Кая заколдовала? В конце была. Так вот, я вам открою тайну. Сегодня к нам пришла на праздник Снежная королева. Я думала, что она, раз Снежная королева, приносит только снег, радость. А оказывается, нет. Я даже боюсь. А мы справимся с ней? Да. Ну что ж, давайте. Снежная королева. Сказка. Начало. Волшебная сказка. У дедушки Мороза личико румяное и щечки словно розы. Мне косички белые вьюга заплетала, красивые узоры на шубке рисовала. Тетушка Метелица связала рукавички. Зовут меня Снегурочка, самой зимы сестричка. Наша елка просто диво и нарядно. И красиво, чтоб огни на ней зажечь, нужно песенку ей спеть. После елки новогодней чудеса случаются. Вот сейчас и в нашем зале сказка начинается. Кубиками я играю. Я солдатиков считаю. Раз, два, три, четыре, пять. Ой, идут они опять. Дорогой мой братец, с Гердой вместе поиграй. Мы построим дом большой и с окошком, и с трубой. В нем поселим белку, мишку и пронырливую мышку. В доме уютном и теплом хорошо нам у елки сидеть. Как бы хотелось нам с горки вниз на санях пролететь. Отпусти нас во двор погулять. Конечно, идите погуляйте. Я испугала вас? Дети вы испугались? Очень хорошо. Добро пожаловать к нам на новогодний праздник. Может быть, хотите чаю? Вот еще придумали. Горячий чай мне нельзя. Я же снежная королева. Чего же вы хотите? Я умираю от скуки в своем ледяном дворце. И мне нужен маленький друг. Он будет складывать льдинки, а я ему за это подарю весь мир. Скучно мне одной в моем ледяном королевстве. Кого бы мне с собой прихватить? Сразу видно, у него ледяное сердце. Вы ошибаетесь, госпожа королева. У нас нет детей с ледяными сердцами. Лучше не сердите меня, а то я вас всех заморожу. А вот и заморожу. Нет! Скучно мне одной в моем ледяном дне. Не хочу.
Живу я в северной Лапландии, где бушует вечная зима, где я царствую одна, я королева из страны, где нет ни лета, ни весны, где круглый год метель метет, где всюду только снег и лед. Я повелеваю северным сиянием, захочу небо, зажгу, захочу, потушу. Ханды, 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 гей, зажгись небо поскорей. Что же произошло? Кай, Снегурочка пропала! Пойдем искать ее скорее, а то скоро Новый год, а без нее он не наступит! И они отправились в дорогу, на пути у них появился сказочный дворец. Может быть, здесь снежная королева прячет Снегурочку? Кто вы, откуда? А в дворец вы попали? Мы Снегурочку ищем. Нет, это не наша Снегурочка. Ну что ж, раз во дворец вы без спросу пришли, тогда вы должны нас смешить, веселить. Мы можем танцевать. Ну хорошо, танцуйте. Танец. Ребята,
Ой! Помогать пока не надо, давайте посмотрим, что дальше будет. Ай-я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 й, дерутся. А драться разве хорошо? Да. Драться хорошо, я всегда знала, что защищать слабых хорошо. А нападать, как этот разбойник, ты еще со свистом к нам зашел. Так. А давайте все подуем на него, может быть, он растает. Ну, помогите мне, помогите, подуйте. Может, мы его сдуем? Нет, никак. Ой-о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 й. Все-таки он сейчас обоих поймает. Так, по-моему, мне пора уже внедряться в эту драку. Я сейчас подойду и помогу. Ой, страшно. Я все равно не боюсь, потому что рядом со мной друзья. Давайте мы его свяжем. Веревки нету, мы же на праздник пришли. Так. Ой. Как дела? Какие новости в нашем ледяном королевстве? Все ли готово к новогоднему балу? Не гневайся, королева, но у нас проблемы. Что за проблемы? Кай и Герда у ворот нашего королевства. Они пришли за Снегурочкой. Да как вы позволили этим дерзким детишкам появиться здесь? Всех уволю, всех заморожу. Кай, смотри, Снегурочка. Ах ты мерзкая девчонка, вы уже и сюда добрались. Да я вас сейчас в ледышки превращу. Ребята, нужно спасать их, скорее зовите Деда Мороза. Скоро. Нет. Давай. Мороз. Дед Мороз. И то правда, и то верно. Давайте дружно и... Дед Мороз. Дед Мороз. Нет, Дед Мороз не придет, потому что... Взрослые не кричат. Давайте 3-4. Дед Мороз! Ой! Ура! Слышу! Здравствуйте, дорогие дети! Здравствуйте и вам, родители! Ну что-то не слышу. Здравствуйте! Я веселый Дед Мороз, гость ваш новогодний. От меня не прячьте нос, добрый я сегодня. Помню, ровно год назад видел этих я ребят. Год промчался словно час, я и не заметил, вот я снова среди вас. Дорогие дети, повзрослели, большие стали. А меня-то вы узнали? И как меня зовут? Ну, молодцы, ребята, я тоже по вам скучал. Я вообще хоть старый дед, мне уж много лет, но как на праздник прихожу, сразу песни, танцы завожу. А что же, ребята, такие невеселые? Что-то случилось разве? Да, приключилось. Что такое? Что случилось? Снежная королева украла Снегурочку, а Кай и Герда пошли ее вручать и тоже в плен ее ледяной попали. Ах, она негодяйка, Снежная королева! Вот беда, вот оно что! Но ничего, вместе-то мы справимся, правда, ребята? Да! Ну, конечно, Агнена! Ах, вот и она, Снежная королева! Ну-ка, рассказывай, зачем пакостишь, зачем Снегурочку и ребят забрала? А чтобы мне не
не скучно было у меня в ледяном дворце. Как это не скучно? Ведь мы же без ребят не можем. Не можем праздник наш новогодний начинать. Не отдам я вам их. Возвращай, кому говорю? А пусть сначала ребята отгадают мои загадки. О, ребята, отгадаем загадки? Давай, попробуем. Давай так, по-честному, ты нам вот загадки, любое испытание готовишь. Если мы с ребятами справляемся, то ты возвращаешь нам Снегурочку и ребят. Если нет, твои останутся. Ну давай свои загадки. Зимой и летом одним цветом. Ёлка! Это все ребята знают. Очень добрый, красноносый, бородою весь зарос. Он подарки вам приносит. Кто же это? Дед Мороз, это я. Очень легкие пушинки прилетают к нам зимою и кружатся над землею. Очень легкие пушинки – это белые снежинки. А сейчас мы посмотрим, какие ребята шустрые. Ну-ка, выходите танцевать со мной. О, интересно. Все скорей. Кто смелый, кто не боится снежной королевы? Выходите-ка, ребятки. Да. Правильно. А что ж делать-то будем? Мы повесим шарики. О, повторяем движение. А потом фонарики. Хорошо. А потом еще дождинки. Не забудем про снежинки. Рыбки золоченые. Огоньки веселые. Набросаем мишуру. Продолжаем игру. Мы повесим шарики. А потом фонарики. А потом еще дождинки. Не забудем про снежинки. Рыбки золоченые. Огоньки веселые. Набросаем мишуру. Продолжаем игру. Мы повесим шарики. А потом фонарики. А потом еще дождинки. Не забудем про снежинки. Рыбки золоченые. Огоньки веселые. Набросаем мишуру. Продолжаем игру. Еще быстрее можете! Какие молодцы! Потом еще дождинки. Не забудем про снежинки. Рыбки золоченые. Огоньки веселые. Набросали мишуру. Продолжали мы игру. Мы повесим шарики. А потом фонарики. А потом еще дождинки. Рыбки золоченые, огоньки веселые. Набросаем мишуру, продолжаем игру. Мы повесим шарики. Молодцы, справились. А теперь, ребят, давайте все вместе сделаем. Всех заморожу. Да, заморожу всех. Сделаем два шага назад все вместе. Мы тебя не боимся, снежная королева. А тебе как не стыдно? Разве ты сама не была маленькой? Разве не любила, не играла с друзьями, а? Была. Вот, а что ж тебе самой-то не хочется встречать Новый год с настоящими друзьями? Хочется. Хочется? А есть у тебя друзья-то? Конечно. Кто же это? Снеговик твой вредный? Да. Ну ничего. Давай-ка мы вместе будем играть, веселиться, подружимся с ребятами. Согласна. Давай, во что, в какую игру поиграем? Так, а можно я загадки загадаю? О, вот еще одна помощница моя. Давай поиграем с детишками танец маленьких утят. О, хороший танец, и никто не замерзнет. Согреетесь, ребята. Согреемся? Но... Смотрите, на ручки приготовили.
новогодние снежиночки. Прошел в обратную сторону. И в обратную сторону, правильно. А теперь покажем носики снежной королеве. Снежная королева, понравилось тебе? Да! Ну тогда возвращай нам Снегурочку. Согласна? Вернешь? Согласна, Дедушка. Ну и тебя тоже сделаем доброй. Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет. Все всегда сбывается. Раз, два, три! Царит доброта, побеждая коварство и зло. В Новый год пусть нам елочка дарит тепло. О, молодец, молодец, внученька. Ну вот теперь все вместе, дружно, с пляской заводите хоровод. С играми, весельем вместе встретим Новый год. А только что же это... Ёлочка-то у вас не горит, а? Так снежная королева потушила. Ох, непорядок, ну, снежная королева. Ребята, а волшебные слова-то помните? Да. Ну, какие волшебные слова, подскажите, дедушка? Раз, два, три, ёлочка горит, так? Все вместе попробуем. Раз, два, три, ёлочка горит! Давайте что-то не работает, но все вместе подружнее. Галерка, вы что там сидите молча? Из-за вас елочка не зажигается. Раз, два, три, елочка, гори! Ура! Зажглась, гори, моя любимая елочка. Ну что, хоровод, споем мою самую любимую песенку. Кто же знает, какая любимая песенка? В лесу родилась елочка, правильно? Есть у нас такая? Вот в эту сторону пойдем. Родилась елочка в лесу, обросла. Зимой и лету стройная, зеленая была. Зимой и лету стройная, зеленая была. День и пела песенка с елочкой. Мороз и школу купила, смотри, не замерзай. Мороз и школу купила, смотри, не замерзай. Тусишка в этой сельке, по елочкой скакал. Порою волк сердитый волк, крысою пробегал. Порою волк сердитый волк, крысою пробегал. А теперь давайте-ка в другую сторону. Лошадка мокроногая, торопится, бежи. Лошадка мокроногая, торопится, бежи. Идет лошадка твой, матроночка ячок. Срубила нашу елочку под самый корешок. Срубила нашу елочку под самый корешок. Ну и самые главные заветные слова. Давайте соберемся в силу Дедушки Мороза. На праздник нам пришла, и много-много радости детишка принесла. И много-много радости детишка принесла. Вот так вот, молодцы, сами себе похлопайте. О,
Ну что-то устал, я устал немножечко. Детвора. Поморозим? Ох, я знаю, моя любимая игра, заморожу. Вот вы все ручки вперед выставляете, выставляете. Да. Давайте сначала три шага назад все вместе сделаем. Раз, два, три. Очень хорошо, очень хорошо. Вы ручки вперед выставляете, а Дедушка Мороз морозить будет. Сначала ручки, потом ушки, потом носики. Ну что, готовы? Не боитесь мороза? Вот, слышу, правильно, хорошо отвечает. И мой посох волшебный подержите. Ну-ка, я вам хочу сказать, что дедушка-то отдохнул после новогодней ночи и сейчас готов морозить. Слышали? Завтра-то уже 13 градусов мороза. Вы помните, что надо ручки-то убрать? Ну-ка покажите, как вы будете убирать, когда дедушка подойдет к вам. Раз, еще раз, раз, ну-ка еще раз, раз, ну-ка помогайте друг другу. Молодцы, не забудьте, что дедушка по-настоящему морозит, поэтому руки-то убирайте. Начали. Ну-ка, ребята, убираем, молодцы, убираем, убираем, убираем. Смотрите, а то заморозит по-настоящему. Превратитесь в... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Дедушка хитрый, он это да. И сюда. Ну, нет, давай. Дедушка, давай. Поймал, выходи, да. Так. Опа. Девчонки, ты у нас оказывается больше. Внимание, нос. Посмотрите, какой красный нос. Это от холода. Сейчас ваши носы будут морозить. Закрывайте нос ладошками. Закрывайте нос ладошками. Но только тогда, когда дедушка к вам прибежит. Опа. Когда дедушка к вам прибежит, нос ладошками закрывайте. А ну-ка, внимание, внимание. Дедушка, мне тоже что ли нос надо попробовать? Ну-ка, дедушка, я... Опа! Уши! Вы знаете, у вас есть ушки, закрывайте, когда дедушка подбежит к вам, ушки! А ну, ушки не забудьте закрыть! Так, опа! Так, а то опа! Мамка, чуть-чуть не заморозили, а дедушка! Ну-ка, быстрее ушки-то! Опа! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Стоп! Хорошо, уши, а коленочки? Коленочки, ну-ка по коленочке сразу закрывайте коленочки. Коленочки закрывайте. Ой, мальчики-то у нас непроворные совсем. Мальчики непроворные. Коленочки, пань. Молодцы, коленочки. Молодцы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коленки. Мама, коленки закрывайте. Дедушка устал. Никого не заморозил. Не заморозил? Никого не заморозил. Зато тебе жарко стало. Давайте на него подуем, чтобы немножко успокоить. А дуем. Дуем. Ну как тебе? Ой, даже мне холодно. Ну как тебе, дедушка? Хорошо. О, хорошо. О, молодцы, порадовали Дедушка Мороза. Умные, разумные поют, веселятся, танцуют. Ну, спасибо, детвора. А нам со Снегурочкой в путь дорогу пора. Ой-ой-ой, дедушка, мы тебя отпустим со Снегурочкой совсем ненадолго. Ты приходи. Для тебя приготовили стихи, песенки, да и подарки ты должен принести. Где подарки-то? Слушай, Дедушка Мороз, а подарки ты принес? Дурень старой, голова с дырой, мешок-то с подарками позабыл в лесу, в сугробе. Ну как же так, внучка, и ты не напомнила. Пойду на поиски отправляться. Подарки обязательно будут для таких хороших ребят. Дайте-ка мне мой посох морозильный, чтобы не заблудиться. Так, дедушка-то действительно старенький. Забыл подарки. Надеюсь, под сугробами-то найдешь. Найду. Сугроб. Ты приходи. А я вам, ребята, сейчас скажу о том,
что дедушку провожаем со Снегурочкой, снежную королеву оставляем. Пусть она будет доброй с нами. Приходи, пока не вернутся с подарками. Дед Мороз, приди к нам в дом, мы тебя у елки ждем. Ой, ну ладно, такие добрые пока слова-то. Давайте 3, 4. Дед Мороз, приди к нам в дом, мы тебя у елки ждем. Ой-ой-ой-ой-ой. Идем, идем, ох, плутали с внучкой, ох, искали ваши подарочки. А вы-то все ждали нас? А ждали нас или подарки? Подарки, ну честные дети, молодцы, молодцы. Хорошо отвечают, но тогда маленькое волшебство понадобится. Сейчас вместе скажем волшебные слова. Запоминайте. Снег, снег, лед, лед, чудеса под Новый год. Запомнили? Ну давайте, подарки наши за большим белым сугробом спрятаны. Вот все вместе сейчас поколдуем. Снег, снег, лед, лед, чудеса на Новый год. Ох, а где же? А где же наши подарки волшебные? Внученька, а вот загляни-ка за этот белый сугроб и вытащи там что там. Вот-вот здесь. Снеговичок, вот залезай сюда. Ну, что там у нас? Подарки, дедушка. Подарки. Ну-ка, давайте хотя бы один достаньте, покажите. Вот они. Подарки. Ну, похлопайте, похлопайте. Ну? Подавайте, подавайте мне, помогайте, а мы нашим дорогим ребятам будем раздавать. Обязательно подарочки достанутся. Держи. Поздравляю. А это вам. И подарок. Держите. С Новым годом. И тебе. Держи скорей. С новым счастьем. Вот и вам подарок. С Новым годом. С новым счастьем. И вот подарочек, пожалуйста. Держи. С Новым годом! Держи. Поздравляю. Так, ну еще не получил подарочки. Держи. С Новым годом! У вас уже есть подарок? Один, но и вам держи. С Новым годом! Так, да, у кого еще нету? У вас есть? Тоже есть? Ну что, никого не забыл Дедушка Мороз? Все подарки получили? Спасибо! Спасибо! Мы желаем вам здоровья, год прожить вам без забот. А нам с Дедушкой Морозом, а мы с Дедушкой Морозом к вам вернемся через год. Обязательно придем. Я вообще-то много где бывал, но краше елки не видал. Ах, хорошее, хорошее. Что забыли-то? Подсказывай, ну-ка.
Я знаю, что тебе приготовили стихотворение. Стихотворение? Ну что ж, подарки-то я уже вручил, поэтому просто так. Кто хочет стихотворение рассказать, сфотографироваться с Дедушкой Морозом, подходите посмелее. С Новым годом!